Я вот как депутат парламента Чеченской Республики Ичкерия обращаюсь к депутатам парламента Украины с тем, чтобы с правовой точки зрения то, что происходит с чеченскими добровольцами, мы так считаем, что это неправильно поступать, даже пытаться выдать российской стороне, потому что уже один случай выдачи есть, очень позорный случай. Выдали Тумгоева на убийство, выдали грузинского легионера. Это не красит абсолютно Украину и наши взаимоотношения. Вот я призываю украинских политиков обратиться, я не знаю, каким-то образом, то ли президенту, то ли самим принять какие-то законы, чтобы распоряжения, чтобы по отношению к этим добровольцам, которые долгие годы сражались плечом к плечу с украинскими воинами, чтобы в отношении к этим людям были приняты нормальные условия, чтобы предоставили им право жить в этой Украине, гражданство дали, или там, не знаю, какие есть законы в Украине, чтобы эти люди могли спокойно доживать свой век в этой стране, за которую они проливали кровь. Ни в коем случае не следует выдавать этих людей на растерзание в Россию, это уже античеловечно. Мы понимаем, что с ними произойдет сразу по прибытии в Россию. Этих людей сотрут просто в порошок, уничтожат, будут подвергнуты пыткам, и поэтому в наше время, если мы, живя в демократических странах, стремясь в европейское сообщество, должны соблюдать и Женевскую конвенцию по правам и беженцев, и комбатантов, и разные такие прочие законы, которые позволяют этим людям жить и искать убежище в странах Евросоюза и в странах, которые дружественны или хотят вступить в Евросоюз. Баркал Хусейн, также я хотел бы от себя присоединиться к тому, что ты сказал, и сказать то, что обращаясь к парламенту, Верховной Раде Украины, ко всем депутатам, всем людям, патриотам, свободным людям, к президенту Владимиру Александровичу, ко всем людям доброй воли, всех национальностей и конфессий. Это тот момент, когда мы наблюдаем этот исторический момент, когда нас пытались стравить, сделать так, что мы напали на Украину. Вы помните, в 2014 году, когда показывалось несколько десятков чеченцев, кадыровцев, да, я их называю подрусскими, которые делали картинку, да, что вот чеченцы напали на Украину. И это, большому счастью, была всего лишь пропаганда, и это оказалось неправдой. И наши чеченцы доказали, в том числе ценой своей жизни, погиб наш генерал Иса Мунаев, наша прекрасная Амина Акуева погибла, которая была уроженкой и имела отношение к Украине, защищала свою страну. И это вбить клин между не просто на правовом, юридическом, международном каком-то уровне, это на общечеловеческом, вбить в клин на века. Вот эту подлость, эту невероятную по своему масштабу коварству подлость мы, чеченцы, не забудем никогда. Не забудем ни мы, ни те, кто сейчас наблюдает за этой картиной. И я знаю, что украинцы по своей сути очень добрый, открытый, такой гуманный народ. И вы, уверен, многие не поддерживаете вот это решение Совета национальной безопасности и обороны, подписанное верховным главнокомандующим Владимиром Зеленским. Поэтому прошу всех блогеров, прошу всех журналистов, политиков сказать слово, выйти на митинги, как-то написать письма, сделать видеообращение и всячески максимально привлечь к этой проблеме. Мы не выгораживаем никого. Если люди виновны, будь это я или кто-либо другой, он должен нести ответственность.
Если он в этом виновен, если это доказано в честном судебном разбирательстве, прошу максимально привлечь внимание и ни в коем случае не допускать вот этого позорного пятна в наших отношениях, в отношениях, которые много лет и во время Голодомора, когда украинцы к нам приходили, и сейчас, когда наши чеченцы стали рядом, и раньше, когда ваши украинцы стали рядом с нашими чеченцами. Вот эти славные, добрые традиции, которые возникают и имеют уже корни между нашими народами, чтобы их не запятнать. Благодаря вот этой фашистской, бандитской провокации со стороны, без сомнения, со стороны России и ее агентуры, которая сейчас действует. Хусейн, ты можешь еще что-нибудь сказать по этому поводу? Ну да, здесь в любом случае этот вопрос решаемый, этот вопрос могут решить политики, очень легко решить его принятием соответствующего решения. Здесь очень много каких-то усилий не надо. Мы требуем тоже, мы, чеченцы, требуем действительно серьезного законного разбирательства, это не огульного охаивания людей. Да, если есть факты преступлений, совершенные этими людьми, они должны быть в судебном порядке доказаны и обнародованы, а если нет, то это уже преступление совершает сама украинская власть по отношению к людям, которые в своей проливали стране кровь или готовы были погибнуть за эту родину, да, за Украину. конечно, Поэтому это здесь с человеческой точки зрения совершенно недопустимо, хоть и с политической точки зрения, недопустимо выдавать чеченцев в Россию. Это абсолютный нонсенс. да. Поэтому еще раз и требуем, и просим, не знаю, по-любому. Я думаю, что наш голос будет услышан украинцами. Мы надеемся на это, что отношения в будущем между Чеченской Республикой, Ичкерия и Украиной будут более тесными. К сожалению, сейчас они не очень такие хороших отношениях, потому что среди политиков нету серьезных контактов, но мы это, я думаю, что нагоним и создадим какие-то условия, чтобы мы могли общаться, договариваться, вести какие-то диалоги, встречи и так далее. И я думаю, что в будущем такого рода вопросы мы можем решить немножко на другом уровне и полюбовно, как бы по-другому, не так, как произошло сейчас.